Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Андрей Рева на связи прямо сейчас. Андрей Алексеевич, здравствуйте. Здравствуйте, Александр. Андрей Алексеевич, что происходит с мирным треком? Зеленский говорит, вообще ни сном, ни духом, что-то обсуждают, сейчас Умеров приедет, все расскажет. Вообще не понимаю, какие пункты, чего, где Умеров. Говорит, вот столько, такой хороший, собственно, визит за визитом с Гнатовым, так хорошо отработали с начальником Генштаба, на секундочку. В это время на фронте движение вперед, ну а Гнатов в Майами, да, хорошо работает. Какие, на ваш взгляд, вот сейчас мотивы преследует Зеленский, когда отстраняется уже, получается, самолично, говорит, я нет, ничего не знаю, сейчас вот узнаем, что у американцев на уме. Ну, то, что и происходит, называется имитация бурной деятельности. С той лишь разницей, что Россия делает вид, что она согласна на мирное соглашение. А Зеленский тянет время, якобы не ознакомился с теми предложениями, которые американцы дают. Даже если предположить, что он ознакомится и скажет «да», дальше начнутся проблемы с другой стороны. Все, что делает Трамп, он не понимает, что это не совпадает ни с желаниями, ни с возможностями ни одной, ни другой стороны. России не нужен этот мирный план, потому что Путин считает, что он выигрывает войну и, дескать, он может взять больше. Поэтому соглашаться на прекращение огня, остановку войны, это значит, как он считает, упустить большие возможности. С другой стороны, Зеленский прекрасно понимает, что если он сейчас пойдет на эту капитуляцию, то его политическая карьера окончится гораздо быстрее, чем карьера Андрея Борисовича Ермака. Поэтому все дуют щеки, важно изучают, передают, рассказывают о том, что значит, мы там это и все хорошо. Но на самом деле это все, знаете, вот напоминает мне анекдот про генсека. Когда, значит, едет поезд, и Ленин в вагоне, останавливается поезд, и Ленин спрашивает, в чем проблема. Он говорит, Владимир Ильич, значит, белогвардейцы разобрали железную дорогу впереди. Ехать не можем. Он говорит, так, товарищи, немедленно все вышли из вагона. Коммунистический субботник, где мое бревнышко? Короче, восстановили путь, поехали дальше. Едет Сталин в вагоне, значит, опять же поезд останавливается. Он говорит, в чем проблема? Говорит, товарищ Сталин, враги разобрали рельсы, не можем ехать вперед. Начальника станции расстрелять, немедленно сюда Секов остановить. Восстановили, поехали дальше. Едет Брежнев. Остановили. Что случилось? Ему говорят, Леонид Ильич, значит, украли рельсы и шпалы. Кто-то, говорит, налево толкнул. Хотя по документам дорогу вроде бы как сделали. Хорошо. Значит так. Закройте шторами окна и раскачивайте вагон. Пускай все думают, что мы едем. Вот приблизительно то же самое происходит и с мирным планом. Все раскачивают вагон, зашторили окна и делают вид, что мы куда-то едем. На самом деле никто никуда не едет. Как вы думаете, вот этот крючок, набушный крючок, многие как бы, ну, он впился достаточно в тело сегодняшней власти, ну, тот, который, собственно, Зеленский, который говорил, если у меня там будет свой Свинарчук, я уйду. Тот Зеленский, который, в общем-то, говорил о том, что Ермак уйдет только вместе со мной. Мы видели в конце прошлой недели ситуацию со Скороход. Такая очень интересная специфическая ситуация. Вроде как получается, это свидетельство того, что Банковая оседлала, да, вот этот трек. И, в общем, если ты не можешь ничего победить, надо возглавить. Ну и, собственно, плюс-минус каких-то громких оппозиционеров, да, выдающихся, критикующих. В общем, достают вот эти папочки. Но тут же возникает другой момент. Тяжелая артиллерия может подъехать. Коломойский говорит, журналисты, приходите. И действительно есть инсайды, что, в общем-то, не по себе сейчас на этих этажах, по которым гуляет сквозняк без Ермака. Что вы думаете по поводу расклада давления
внутри Украины на украинскую власть. Пленок Миндича мы новых пока не видели. Ну, таких уж, знаете, которые про оборонку, которая вот прям с голосом Зеленского или там с голосом того же Ермака. Что это означает? Это означает, что президент Зеленский проиграл войну с антикоррупционными органами. Вы помните тот блицкриг, который состоялся в июле месяце? Значит, сначала их быстренько лишили по-быстрому независимости процессуальной, подчинив генеральному прокурору и нивелировав специализированную антикоррупционную прокуратуру. Но после известных событий, как то картонкового протеста на Майдане и серьезного давления со стороны западных союзников, ситуацию пришлось отворачивать назад. И вот в тот момент, когда они начали двигаться назад, НАБУ нанесло контрудар. Причем контрудар, я бы сказал, нокаутирующий. Потому что неважно теперь, вот тут люди не понимают, вот, треба, щоб вони в суді довели. Да ничего не надо доказывать уже, по большому счету. Возьмите пересечного нашего громадянина, да? Что ему нужно доказывать, когда ему показали 4 миллиона долларов, которые изъяли из общака Миндич? 4 миллиона долларов. И НАБУ говорит, что это только малая часть, потому что всего там 100 миллионов прошло. Да еще в упаковке с маркировкой Федеральной резервной системы. То есть оно даже до Нацбанка не дошло, украли по дороге. Что еще нужно доказывать нашим гражданам, когда им представили пленки, где рассказывают о двушечке на Москву, там, о Карлсоне там, и прочее, как они там деньгами. Как он жаловался, значит, этот Лешек, что тяжело нести, значит, баул с 1 600 000 долларов. Тяжелейший такой. Ну, представьте, как человек мучился. Вот он несет там торбу с грошима, а ему тяжело. И не надо больше никому ничего объяснять. Это люди увидели. Они все поняли. Потому что очень часто ведь как бывает? Ведь в любом уголовном расследовании есть политическая составляющая, если это касается высших эшелонов власти. Понимаете, вот вспомните историю с Аль Капоне. Ведь он же бандит, у которого не то, что там руки по локоть в крови, он весь в крови был. Гангстер, известный бандит. Бутлегер. Ну, короче, это просто ужас. Там сколько трупов на нем было. И его посадили. Но за что его посадили? Посадили не за бандитизм, не за убийство. Это доказать так и не смогли в суде. Но в суде доказали, что он, значит, налоги не платил. Ему не подбрасывали наркотики, ему не подбрасывали оружие. Его, значит, там не застрелили. Его посадили, но по строгой юридической процедуре за конкретное преступление, которое смогли доказать в суде. Да при том, что он пытался подкупить там этих присяжных. Коллегию пришлось менять. Но его посадили на 11 лет за преступление неуплату налогов. То есть я к чему веду? Доказать в суде это одно, показать общественности это другое. Сегодня общественное мнение прекрасно понимает, что бы суд ни решил, Миндич вор, соответственно, Чернышов вор, и Али-Баба и 40 разбойников это уже не мифические персонажи. Кстати, Карлсон, мне очень нравится вот эта вот его кличка. Понимаете, но в сказке Карлсон живет на крыше. На крыше. А у этих Карлсон живет под крышей. Соответственно, Али-Бабы, Зеленского и компании. То есть он не мог бы там долго проживать и вот заниматься тем, чем он занимался, если бы у него крыши не было. Это же всем понятно. Не важно, что суд скажет. Важно то, что люди подумали уже об этом. И никаких аргументов, контраргументов нет. Они сейчас будут крутиться, там, пытаться какие-то там юридические моменты там оспаривать. Но, понимаете, это как у Ильфа и Петрова. Товарищ Индокитайский проиграл польский банчок 7384 рубля 0,3 копейки. Как Индокитайский не вертелся, как не доказывал, что 0,3 копейки он потратил не на себя, а на государственные нужды, что у него есть оправдательный документ, это билет на трамвай. Никто ему не поверил. И темной ночью Индокитайского повезли на отсидку. Так и эти. Они дискредитированы в глазах общественности. Им уже от этого не отмыться. Поэтому, когда вот НАБУ вот так ответило, когда оно дискредитировало всю верховную власть, то инициатива теперь в руках НАБУ. И обратите внимание, пришлось выпускать заложников, того же Магомеда Расулова. Да. Их выпустили. Почему? Потому что под угрозой того, что процесс продолжится,
Они выпустили заложников, и там они уже говорят, мы готовы, так сказать, больше мы не будем. Плюс сейчас в меморандуме МВФ это четко прописано, что вообще их трогать нельзя. Наша институция, созданная нами, кстати, начала работать. Вот когда нам говорят, что в Китае идет борьба с коррупцией, их там расстреливают, это вранье. Никакой борьбы с коррупцией у Си Цзиньпина нет. У Си Цзиньпина расстреливают его противников, которых обвиняют в коррупции. Но если там берут человека, который там был главой комитета партийного в каком-то городе, и он там $100 миллионов украл, то если этот украл, что? В соседнем городе никто не ворует. Ворует, но его не трогают. Причем, потому что он лоялен Си Цзиньпину. А этот коррупционер, вот смотрите, сколько он украл бы и расстреляли. Все. О, как борются с коррупцией. А в Украине, вот что важно, борются не с теми, кто в оппозиции к власти, НАБУ, а борются с самой властью, которая ворует. Вот это борьба с коррупцией. Настоящая. Ну так а где эта борьба? Подождите, ничего ж не увидели. Ну, важно, что здесь подумали люди. Ну, подумали люди. Да плевать на людей. Понимаете? Да нет. Ну, Покажи. подождите. Мне кажется, что уже сейчас в этом положении Зеленскому, ну, как бы так, да, индифферентно. Что там люди подумали? Нет. Ермак, Ведь он же... где? Где новый глава офиса президента? Андрей Алексеевич, где? Федоров, Шмыгаль, там кандидатуры рассматривают. Нет, они тихонько как бы в лес ушли, перешли в бэк-офис офиса президента. И нормально себе дальше продолжают эту всю историю. Поэтому как бы, ну, там прям борется. Ну, если бы хотели побороть власть, то это бы сделали стремительно, там, за пару недель. А так это растянули на какой-то, не знаю, очередной сезон «Игры престолов». Значит, я опять же обращаю ваше внимание на то, что я сказал. Я сказал, что уголовное расследование имеет политическую составляющую в любом случае, если оно касается высших должностных лиц. И в данном случае политическая составляющая – это не основная часть их работы. Это следствие их работы. Если бы НАБУ было чисто политическим органом, оно бы ставило перед собой задачу: мы хотим убрать высшую власть. Но высшую власть НАБУ дискредитировала только по одной причине. Я озвучила все эти... Оно же могло не озвучивать. Потому что на него оказывалось политическое давление. Их обвиняли во всех смертных прегрешениях, что они работают на Россию. Кстати, Россия борется руками НАБУ с коррупцией в Украине. Значит, что НАБУ, значит, погрязла в коррупции, взятках, что НАБУ неэффективно и так далее. И вообще пленок Минича нет. И вот они вынуждены были это сделать ход. И который убил всех их политических оппонентов, политически убил. Чернышова убрали, Галущенко убрали, эту как ее, господи, Гринчук убрали. Начались серьезные... Убрали Ермака. Ведь это же все последствия этого землетрясения. Ведь еще никаких судебных решений нет, а уже столько ключевых фигур вывели из игры. И если бы НАБУ было политическим органом, сильно сейчас бы продолжала бы светить эти пленки. Но ведь задача так не стоит. Задача стоит в том, чтобы наказать коррупционеров. Это правильно. И защитить своих людей, которых бросили по обвинению абсолютно придуманному. Это все НАБУ выполнило. Теперь дальше они в спокойном режиме будут работать. И это нормально, я считаю. Вот. А что касается политической составляющей. Понимаете, в чем дело? Ведь многие политтехнологи сегодня в Украине говорят о том, что после этого скандала шансов переизбраться у Зеленского нет. Просто нет. Это тоже последствия работы НАБУ. Это та же, опять же, дополнительная составляющая к уголовным расследованиям, которые ведутся. Поэтому он и ищет человека, который стал бы новым Ермаком, но без Ермака. А никто не хочет идти. Александр. Конечно, не хочет, да. Ну, это как, не знаю, это... Ну, смотрите, давайте такая так. аналогия есть умереть перед свадьбой, понимаете? То есть, ну... Ну, вот смотрите, давайте возьмем Шмыгаля, допустим, или Свириденко. Их Зеленский держит как хороших исполнительных людей. То есть, они всегда запишут то, что он говорит, они правильно поставят задачи. Но ведь беда-то в чем? Мало поставить людям задачу, надо заставить их это сделать. Ермака боялись и поэтому выполняли. Эти будут не бояться. Условно говоря, будут динамить, либо посылать. Ну, посылать вряд ли. Ну, динамить. И что он дальше будет? Ну, придет президент и скажет: я ему сказал, а він не робить. И что Зеленский должен сам поднимать трубку и, значит, там требовать выполнения? Это для него немыслимая ситуация.
Почему? Поэтому простые исполнители ему не нужны. Почему Теперь немыслимое? Смотрите, он же... Тут, опять-таки, я понимаю, о чем вы говорите, однако я вынужден задать этот вопрос. Через вот этот, ну вот эпизод, например, да, приходит Свириденко, приходит там или новый глава офиса какой-то, ой, он там что-то не делает. Им уже подают это, что Зеленский, Володя, ты же укрепляешься, ты же вот власть, ты же ее чувствуешь, вот можешь нащупать. И вполне себе вероятно, что так и будет. Почему нет? И он будет себя чувствовать еще больше королем и царем всей Украины. нет. И была еще одна очень важная вещь, которая разрушена. Ведь, обратите внимание, Ермак все время был возле Зеленского. Он как бы все время держал его в своем поле влияния. Он не давал ему возможности от него отойти и получить какую-либо информацию вне той, которую дает Ермак. Вот я вспоминаю, когда в школе учился, у нас в Виннице, если вы знаете, работал Кашпировский Анатолий. Он работал в нашей психбольнице. И вот в конце 70-х, в начале 80-х годов он часто выступал с гипнотическими сеансами. И я помню, как он приехал к нам в школу. У него был помощник Клепач. Они вдвоем были. Потом Клепач работал в школе, где я работал. Но, правда, его выгнали. Вот он ушел, занимался другими вещами. Интересно, что Клепача посадили, а Кашпировского нет. За организацию всех этих подпольных вещей. Так вот, Кашпировский проводил эксперимент. Вот мы сидели. У нас в школе столовая была совмещена с актовым залом. Стулья убирались, там столы, вот и получалась сцена. Значит, и такое, да, типа актового зала. И вот Кашпировский выбирал людей, там, детей, значит, и начинал там все эти дела делать. Все это дело происходило, а потом как он возвращал в нормальное состояние. Вот каким-то резким движением, щелчком. Раз человек вздрогнул и приходит в себя. Так вот в таком состоянии гипноза, как мне кажется, Ермак держал не только Зеленского, а все украинское общество через единый марафон. И что произошло? Вот когда НАБУ оприлюднила эти пленки, вот это был щелчок, Александр. Общество вздрогнуло, и все чары рассеялись. И вот в этот момент на Зеленского пошел поток информации, которую уже Ермак не фильтровал. И он его убрал. А теперь чем дальше, представляете, сейчас люди все приходят без Ермака и начинают им рассказывать там. Это все не так, как вам Андрей Борисович рассказывал. Это вот так вот. И вот он сейчас находится в состоянии, в каком было советское общество во времена перестройки и гласности. Когда им всем рассказывают, что все отлично, партия наша вливает там и так далее. А тут только бабах и пошло. Про Сталина, там, про Ленина, про, значит, Голодомор, про репрессии. И люди просто вот были в шоке. Как? Это вот то, во что мы верили, оказывается, оно не так. Вот та же самая метаморфоза сейчас происходит и с Ермаком, и с вот этой системой власти, которую он создал. И Зеленский сейчас вот он не понимает, что делать. Вернуть обратно, знаете, вот джина выпустить из бутылки легко, а вернуть в бутылку уже очень сложно. Баночка джина. Джина, да. И понимаете, не вот бутылка, а баночка. С джином, да? Это уже из той же оперы, но следующая серия. Да, так вот. И вот он сейчас находится. Инстинктивно он хочет вернуться в то состояние комфорта, которое ему обеспечил Андрей Борисович. И вот он ищет вот такого Андрея Борисовича, поэтому нервничает. А никто не хочет. Буданов мог бы, допустим, там какие-то там движения делать. Но это надо похоронить свой рейтинг. Нужно заниматься тем, чем занимается Ермак. Зачем ему это надо, если он имеет определенные политические амбиции? Так а в чем, что из функции Ермака так отталкивает, как вы думаете? Ну, вот конкретно, том, что... деньги кому-то давать, или там давить на кого-то, или в чем? Ну, какая конкретно функция так отталкивает от нового, да, от этой должности? Ну, вот смотрите, сейчас выяснилось, что Ермак ставил задачи правоохранительным органам преследовать там НАБУ-СА и вообще заниматься преследованием оппозиционных политиков и журналистов. Захочет это делать Буданов? Зачем оно ему надо? Вопрос второй. Кстати, об этом Юлия Мендель писала, что Ермак очень хорошо понимал, что такое стратегические коммуникации. Да. Вот вы улыбаетесь, а зря улыбаетесь.
То У есть нее, у он нее сегодня... просто, смотрите, у нее просто вышла книга, и там он говорит, импозантный, такой вот весь из себя, вот это управленец нового поколения. А потом вот сейчас выходит в интервью и давай, собственно, скажем так, раскладывать, да, о том, что какой нехороший Ермак. Вы эту книжечку имеете в виду? Да, именно. Я вам сейчас зачитаю. Вы Ужасно люблю это. цитируете великих, да, вот как... А я, кстати, ее купил тогда, когда она ее издала. Я ее очень внимательно отработал. Вот, и все ждал, когда же это все дело было. Да. Так вот, слушайте, это же просто песня. Это просто. В политическом поле доставалось каждому, пишет Мендель. Кому-то повезло меньше, кому-то больше. Но вот Андрею Ермаку создали действительно слишком серьезный негативный образ. Это она его защищает. Во-первых, как только он принял должность, его сразу же стали называть пророссийским политиком, скорее всего, апеллируя к его переговорам с Россией о достижении мира. Во-вторых, как второе лицо государства, пишет Мендель. Представляете? Он второе лицо государства. Он взял на себя ответственность за многие политические кризисы. На него были натравлены мощные блогеры, представляющие свои или неудовлетворенные интересы, или интересы кого-то из политиков. И что же делает Ермак в такой ситуации? Несколько больших интервью помогли Андрею Ермаку продемонстрировать свои сильные стороны. Слушайте, какие у него стороны сильные. Напористость, мощную энергетику, импозантность. У Андрея Борисовича не было возможности много времени уделять коммуникациям. Скорее, он был сурово контролирующим операционщиком, взвалившим на себя колоссальные задачи как международного, так и национального уровня. И не все удалось сразу, во многом благодаря созданному имиджу онлайн. Как бы то ни было, сложно представить себе более, внимание, преданного поставленным целям человека с более оригинальными подходами. Иногда в поездках он жертвовал сном и находил самые неожиданные и правильные решения. Золотой ты человек, Юрий Венедиктович. Все о России думаешь. К тому же Ермак был единственным в команде, кто действительно работал над тем, чтобы стать опытным дипломатом. С самого начала, когда команда еще была совсем новой, а Богдан разыгрывал карту дерзких и крутых, не принимая правил государства, строя свое полубезумное представление об офисе и системе, Ермак, будучи еще советником, действительно изучал наследие предыдущих властей. При первом главе офиса Ермак также понимал, что коммуникации были построены неправильно. Ермак знал, что коммуникация – это целый мир, наполненный собственными механизмами, инструментами. То есть вы поняли, откуда берут начало вот эти все позитивные блогеры? Это Ермак понимал значение коммуникации. Это то, что было недоступно Богдану, и что очень хорошо понимал Ермак. Он знал, что управлять информационным пространством не может один человек. Он определенно не обращал внимания на гендерные различия и уважал за профессионализм и умение работать в команде, а не за пол. Именно поэтому у нас в офисе стало больше женщин. И еще одна черта, отличающая Ермака от большинства политических менеджеров. Внимание. Стратегический подход у нашего ларечника. Представляете? Вот эти все амулеты, кукла Вуду. Это у него был стратегический подход такой. Он всегда мыслил многоходовками и на 2 веков вперед. Абсолютно уникальный талант, нужный для менеджеров большого звена. Ермак больше всех проводил время с президентом. Ему сложно давалось, внимание, превращение в отдельного политического субъекта, потому что в целом он этого и не хотел. А сейчас выясняется, что он даже спрашивал, как президентом стать. Представляете? Да. Сейчас она уже заявила. Он всецело и полностью считал себя членом команды президента Зеленского. И финал. И теперь внимание. Если двоих Андреев, то есть Богдана и Ермака, которые руководили офисом президента, увидеть вместе, то это будет зрелище не для слабонервных. При виде Ермака Богдан превращался в хамоватого люмпена, выкрикивавшего несовместимые с логикой предложения. Ермак отмалчивался, ведя себя как родовитый аристократ, только иногда реагируя на безумие тезки. Конец цитаты. Смотрите, цитата потрясающая. Однако вот здесь и сейчас надо четко понимать, а есть ли та сила? Вот смотрите, выбили Ермака, понятно. Там, да, он где-то в тени, но он выведен из игры, это однозначно. Уже это не тот Ермак, он все. Я пойду в ВСУ. Ну, что-то как-то
не знаю, когда на улице ловят, бусифицируют, засовывают в бус, уже на следующий день человек в учебке. А тут, смотрите, времени столько прошло, как-то вот не торопится что-то Ермак. Но тут даже не в этом дело. Тут дело в другом. Нет силы, получается, которая бы вышла и сказала, значит так, переформат Рады, выбираем нового спикера, гоним Зеленского и начинаем спасать страну. Надо для этого что-то подписывать с Россией, будем подписывать. Надо не подписывать или там будем там частично. Короче, надо спасаться, надо спасать. Спасибо партнерам, всем спасибо за то, что они есть у нас, эти партнеры. Что вот вы думаете? Получается, на безрыбье Ирака, который рыбой стать готов, не нашлось и не находится. Ну, трагедией для нашей страны стало не то, что президентом избрали Зеленского. Это такое дело. Трагедией стало монобольшинство в Раде. Вот вторая серия всего этого сериала, когда в июле месяце избрали, значит, монобольшинство, мы получили парламент, который не является парламентом. В нем собраны люди, которые никогда не имели отношения к политике. Хотя, что такое депутат, что такое парламент? Это политический орган. Это люди, которые должны управлять государством. А кого туда понабирали? Ну, эксперимент был следующий. Там избрали там, Васильного фотографа, Тамаду, Юрченко, который воровал там пиво когда-то, значит, это самое. Сиванисова, который там занимался грабежами и насилием. Ну, то есть, избрали вот таких людей. Вот тут же сейчас Скороход, о котором мы сейчас вспоминали, баночку с джином, да? Вот эту всю публику собрали и сказали, вот вы теперь политики. И вот они себя ведут так, как они вели себя до этого. Они себя политиками не ощущали. Кстати, им когда-то, помните, в Трусковецком университете Потураев сказал, что вы никто, зовут вас никак. Ваша задача, чтобы у вас дальтонизма не было. Чтобы вы не путали красную, зеленую, желтую кнопку. Сказали сжать зеленую, значит зеленую. Когда они начали взбрыкивать, когда оказалось, что каждое вот это вот монобольшинство, оно на самом деле как акционерное общество, там Павлюк привел 20 депутатов, Коломойский там привел 30 депутатов, еще кто-то что-то привел, Ермак 4 продвинул. И вот эти люди ориентировались на тех, кто их туда привел. Помните этот скандал офиса Павлюка, когда депутатов спрашивают, что вы тут делаете? Они говорят, мы обговорювали питання законодавчої роботи с Павлюком, с контрабандистом. Понимаете? И у Зеленского было два пути. Путь первый – посадить Павлюка, посадить всех остальных, кто подкупал депутатов и влиял на парламент, и показать всем, что так будет с каждым, кто будет заниматься. Ну, лучше, конечно, расстрелять, как она в фильме делала. Да? Там, раз, там всех так, этих негодяев расстрелял и все дела. И второй вариант – перекупить. И он пошел по второму пути. Через конверты они обеспечивали лояльность парламента. И что, к чему это сейчас привело? Смотрите. Когда нужно сейчас проявить субъектность и взять на себя ответственность за страну, поставить, так сказать, заменить власть, я имею в виду правительство, да, коалицию создать новую, поставить президента в рамки Конституции. У нас парламентская президентская республика. Они не могут. Понимаете, рада душа в рай, а конверты не пускают. И они все молчат, когда он к ним пришел, он им в глаза смотрит и говорит, ничего менять не буду. И они молчат. Они молчат. Ни один из них не может. Почему? Потому что они все же прекрасно понимают, мы же все брали. Мы все замазаны вот этой коррупцией. И поэтому вот это вот большинство, оно вот такое, как есть. Оно продажное. Оно купленное на корню. И кроме денег, их еще и Ермак сверху там мочил. Теперь Ермака убрали. Ну хорошо, не будем вас мочить. Ну так правильно, давай нам конверты, и дальше мы будем заниматься тем, чем мы занимаемся. Мы же все равно в следующий парламент не попадем, правильно? Вот в чем трагедия на самом деле, самая большая. Потому что во все времена в кризисные в Украине решение принимал парламент, какой бы он ни был. Я помню 93-й год, когда бастовал Восток, там требовали Кравчука в отставку, Верховную Раду в отставку. Кравчук вийшов на трибуну Верховної Ради і говорить, слухайте, хлопці, який референдум? Ну ви що, не розумієте, що люди хочуть? Значить, дострокові вибори президента і парламента в следующем году.
И кризис снялся. Все люди согласились, пошли на выборы. Парламент выбрали в марте Ну, 94-го. слушайте, вы согласны с тем, что... Президента в июле. Вы согласны с тем, что сейчас первый депутат, который предложит, ну, внесет постановление, внесет вот эту законодательную инициативу, будет героем Украины, ну и России тоже. Вот прям, Смотрите. прям я думал, что за эти 2-3 недели по классике, да, уже, прям очередь из таких желающих выстроится, чтобы условно переизбрать спикера, чтобы переформатировать это монобольшинство, чтобы как бы Зеленскому вот и здесь, да, вот было несладко. А все именем войны продолжают голосовать, ну, вот как за бюджет, пустой абсолютно, да. Арахамия там вроде продемонстрировал свою устойчивость. Почему? Вот боятся или как это объяснить? Вот время сейчас, вот сейчас очень тяжелый, мы с этого начали, прям тяжелый переговорный трек. Вот как можно понять, вот о чем сейчас там пытается договариваться Умеров, если условно мы понимаем, что основное решение будет за парламентом, я имею в виду по мирным инициативам. Путин не признает Зеленского подписи вот этого всего, да, ну, может, военного признает кого-то, ну, действующего там, но, по сути, все имплементировать и все будет подписывать парламент. А от парламента там никого нет, там Умеров что-то решает, причем и Зеленскому докладывать через несколько дней. Почему никого не находится в парламенте, чтобы взять на себя эту роль? Потому что парламент коррумпирован. Большинство его, я имею в виду. Я не беру оппозиционные фракции, там, Батькивщину и ЕС. Кстати, обратите внимание, с ними скандалов, как правило, не было в этом парламенте, хотя все правоохранительные органы были в руках Зеленского. А вот что касается монобольшинства, ну, это люди, которые случайны. Я вот так, знаете, мягко говорю. И в чем ведь самая большая проблема, Александр? Ведь разрушить нынешнюю монокоалицию несложно. Есть решение Европейского суда по делу Томенко. Помните, был такой у нас депутат Микола Томенко? Его исключили, он вышел из фракции блока Петра Порошенко, провели съезд и, согласно Конституции, его лишили мандата. Его и Фирсова, 2 человека. И завели новых людей. Так вот, он подал в суд, проиграл все суды в Украине, подал в Европейский суд. И Европейский суд принял решение, что лишение депутата мандата противоречит Европейской конвенции по захисту прав людей на основных свобод. Так вот, теперь любой человек, вышедший из фракции «Слуги народа», который не является мажоритарщиком, ему не грозит потеря мандата. А на сегодняшний день у них 229 депутатов. Было 254, сегодня 229 официально состоявших во фракции «Слуга народа». То есть, достаточно 5 человек, чтобы вышли из фракции, и тогда спикер по закону обязан объявить о том, что коалиции больше нет, и дается время на создание новой коалиции. Так вот, разрушить старую коалицию не проблема. Там есть больше, чем 5 депутатов, которые готовы выйти хоть сейчас. А что делать дальше? Дальше правительство становится исполняющим обязанности. Так? И для того, чтобы сформировать новое, нужно создать коалицию. А для этого нужно 226 голосов. И вот проблема заключается в том, что если коалиция эта будет разрушена, новую создать не будет возможности. Потому что фракция «Слуга народа» 193 голоса проголосовала за бюджет. Они слушаются Арахамии. Значит, вариант только один. Арахамия скажет, я готовый к переформатированию коалиции при условии, что я спикер. Юлія Володимирівна, будь ласка, там, Петро Олексійович, вы руководитель фракции, я большинство контролирую. Если вы согласны, что я становлюсь спикером, тоді голосуем. Вот где сегодня зарыта собака. И поэтому Зеленский, как видите, пытается сейчас подтянуть к себе Арахамию. Ведь Ермак требовал ареста Арахамии и возбуждения дела там, по уголовным статьям, а Зеленский этого не допустил. И поэтому сегодня, как ни странно, ключ к формированию нового большинства в Раде и, соответственно, нового правительства в руках Давида Арахамии. Вот что интересно. Ну и получается, как это, Кощеева игла.
Ну, Ну, условно, как? если мы сформируем, выберем нового спикера, этот спикер может выйти и сказать: ребята, так он сколько уже нелегитимный. Я легитимный, исполняющий обязанности. И попробую. На самом деле тут проблема в другом. Знаете, в чем дело? Судя по тому, мы не знаем, конечно, текста этого соглашения, но министр иностранных дел Германии сказал, что для утверждения этого мирного плана потребуется референдум. Но референдум не проводится в условиях военного положения. То есть, условно говоря, давайте возьмем чисто теоретически. Написан план, Зеленский с ним согласен, Путин дает согласие, дальше должны быть прекращены боевые действия на период проведения референдума в Украине. Потому что он будет касаться, я так понимаю, и территориальных вопросов. На это намекает Вадефуль, я так понимаю, да? Значит, и вот идет референдум. Два возможных варианта. Вариант А. Референдум соглашается, не соглашается с этим мирным планом. И тогда боевые действия продолжаются, и все политические последствия ложатся на Украину. Так? И вариант второй. Народ соглашается большинством голосов, и результаты референдума должна утвердить Верховная Рада. И вот результаты утвержденного, это фактически есть народное волеизъявление. И вот тогда, очевидно, спикер Рады должен подписать. Вот мы согласны с этим. Мы ратифицировали, вот наша подпись. И все. Как-то так. Поэтому... Ну, вы как-то избегаете темы, что Зеленского скинут. Почему? Зеленского не скинут. Это мое личное глубокое убеждение. Почему? Потому что я думаю, что он был очень рад, если бы его скинули. Он был бы очень рад. Сказал: смотрите, я тут, понимаешь, вот почти уже к миру довел вас всех, а меня взяли и уволили. И тогда он снимает с себя ответственность за последствия того решения, которое вот он должен благословить. Поэтому никто и не ставит вопрос об его отставке. Потому что то, что он находится на посту президента, выгодно всем. Потому что, понимаете, как получается? Ты привел нас к этому результату, а результат должен зафиксировать кто-то другой. И получится, что он виноват, а не ты. Поэтому никто так не ставит вопрос. Каждый из политиков в Украине это понимает, что отвечать должен кто это сделал. Правительство, да, нужно переформатировать, это понятно. Но опять же, тут проблема в спикере и, соответственно, в большинстве в новой коалиции. Можно создать коалицию «Слуг народа», «Батькивщину», условно говоря, и «Евросолидарность». Они наберут 226 голосов, правительство сформирует. Но тогда вопрос Карахами. Потому что он контролирует как минимум 193 депутата в «Слуге народа». Даже если часть не согласится, но, по крайней мере, вот этот кусок, его достаточно, чтобы сформировать новую коалицию. А что может Коломойский, как вам кажется? Одни скептически относятся, мол, что там из тюрьмы, да, там вот это вот голосом изображать. Другие говорят: ну вот, время пришло, наконец-то, сейчас вот этот компромат, он очень вовремя будет. Только честно. А что нового он может сказать? Раньше он говорил о том, что он не финансировал избирательную кампанию Зеленского. И он, я вот смотрел его интервью, когда он вернулся в Украину, ни он, ни Миндич, он тогда Миндича вспоминал, не и финансировали кампанию. Он сейчас скажет: я финансировал. Ну, то же самое, что Миндич рассказывал про Ермака. Он великий и хороший, а сейчас, оказывается, он негодяй. Так и Коломойский: я не финансировал, я финансировал. Это для нас что, секрет? Мы об этом не знали? Второй вопрос. 1+1, который продолжает работать на Зеленском. Это чей актив? Не Коломойского? Кто же себе будет в ногу стрелять? Но он просто подтвердит все то, что мы уже с вами знаем. Ничего нового там не будет. И, кстати, я не уверен, что это судебное заседание сейчас состоится. Не уверен. Заминируют. Судья заболеет. Всякое может быть, знаете. Но как-то сделают так, вот, чтобы меньше было ожиданий. Потому что сейчас все так, знаете, на низком старте сейчас Коломойский чего-нибудь там выдаст, как в прошлый раз. А только раз надо это вот как-то вот ажиотаж сбить. Его привезут там на следующий день. Он не успеет даже прессе сообщить о том, что ему, значит, перенесли это судебное слушание. Ну, понимаете, Коломойский — это не та фигура, которая может сообщить что-то новое. Он может сообщить следствию что-то новое.
офшорные счета, там, скажем, показать, куда он деньги переводил. Но вот это да, но это интересная информация для следствия. Ну, а для нас это не является секретом, что мы не знаем о том, что у Зеленского были офшорные компании. Мы не в курсе о том, что там 40 миллионов долларов нашли. Все знают. Об этом смеялись. Процишин так даже песню написал. Как мы говорит, мы пришли в Криевке, мы пришли в офшоры, да? Прятали от барыги Порошенко деньги, как он пел. Ну, так это же уже люди все знают, там ничего нового нет. Поэтому я просто удивляюсь вот тем, кто сейчас что-нибудь ожидает от Коломойского. Что он скажет? Все, что они могли придумать про Порошенко, не придумали. Даже то, что он брата убил и съел. Это 1+1 рассказывала, да? Смотрите, тут понимаете, в чем дело? Если вот вы, ну, с точки зрения, ну, как бы, если по делу, то да, вполне вероятно, да, какие-то, может, новые подробности. Но тут же возникает другой момент. Это же очень серьезно может подмочить репутацию что-то Зеленского. Например, какие-то выступления в бане, употребление белого порошка или какие-то еще вещи, да, которые как бы абсолютно нам в этой падающей вертикали Зеленского, в общем, как-то ну, в общем, как бы новые штрихи к его портрету у общества возникнут. Ну, слушайте, Александр, вот эти намеки на белый порошок, они же были во время избирательной кампании. Вы же помните. Сегодня удар по Зеленскому может нанести не Коломойский, а Пальчевский. Потому что результаты лабораторных исследований в стране неизвестны с 2019 года. Вот заявление Пальчевского гораздо более страшное было бы, чем заявление Коломойского. Заявление Коломойского – это на уровне тех роликов, которые там рисовали Зеленского, значит, употребляющего белый порошок. А вот Пальчевский с его результатами анализа – это был бы серьезный удар. Поэтому вот здесь я вижу опасность для Зеленского. А заявление Коломойского о том, что мы с ним в бане что-то там делали, порошком баловались или что-нибудь еще, ну, это ничего нового к этой картине не добавит. Оно не будет иметь эффект бомб. Потому что для тех людей, которые считают, что он порошком балуется, это не новость. А для тех, кто считает, что этого не было, Коломойский не авторитет. Понимаете? Вот Миндича пленки, вот это была бомба. Вот это была атомная бомба. Это было сотрясение тяжелейшее. Почему они это не предвидели? Я же слушал всех этих позитивных блогеров, которые говорят, это все вранье, никаких пленок Миндича нет. Нам такое секое и так далее. Зачем вы дразнили льва? Вот сейчас получили в ответку. Теперь не знаете, что делать. До сих пор они в состоянии гроги находятся. Вот есть в боксе такое выражение, когда человек еще там, он до сих пор не понимает, что делать. Это то, что мы не видим нового Ермака на должности главы офиса президента, это следствие. Никто не хочет больше этим заниматься. Андрей Алексеевич, как вам кажется, Трамп, когда говорит, что он разочарован Зеленским, ну, как бы побудет разочарован, и маятник качнется в другую сторону, на что, собственно, и расчет политтехнологический, или это уже навсегда? Александр, мы с вами можем гордиться. Год назад, когда еще шла избирательная кампания в США, мы с вами то, что будет происходить дальше, предвидели. Мы говорили с вами о том, что после прихода Трампа к власти будет прекращена помощь Соединенных Штатов Америки. Вот то, что там Байден там дал, то это до конца, где-то до середины лета, а дальше, извините, подвиньтесь. Поэтому сейчас вот наше государство находится как вот больной онкологическим, которому сказали, что через полгода вот будет то-то и то-то, тебе нужно принять решение, нужно искать альтернативу и так далее, и так далее, и так далее. Далее мы с вами говорили, что самое страшное, что Трамп пришел не для того, чтобы ругаться с Россией из-за Украины. Он пришел для того, чтобы договориться с Россией за счет Украины. И что рано или поздно Россия и США выдвинут общий ультиматум и поставят нас перед фактом. Мы сейчас что наблюдаем? Именно это. Кто написал этот план из 28 пунктов? Слив информации показал, что Уиткофу его передал Дмитрий Вилшаков. Он написан россиянами, как в свое время формула Штайнмайера. А Витков согласился якобы подать этот план как план американской администрации.
И работает эта администрация на стороне России, мы же это видим. Поэтому Зеленский маневрирует, пытаясь избежать крайности этого плана. Примет он или не примет, это вопрос такой. Но время тянут понятно почему. Потому что ситуация для Трампа ухудшается. И возможности для того, чтобы давить на Украину, у него все меньше и меньше. У него выборы на носу в Конгресс. А потеря палаты хотя бы нижней означает, что он становится хромой уткой на обе ноги. Потому что сейчас, как показывают опросы, у него 36% поддержки. И минус 6, и 60 не поддерживает. Такого низкого рейтинга не имел никто, ну, разве что Никсон после Уотергейтского скандала. Поэтому Трампа тоже сужается поле для маневра. И поэтому на него Путин давит. Давай, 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 давай. Поэтому он говорит, вот я там разочарован. Он не прочитал. Дочитал он твой план. Умеров ему еще не доложил, потому что он должен приехать и рассказать, что было на переговорах. По телефону же ты не будешь рассказывать, правильно? Трамп сегодня говорит одно, а завтра второе. У него, по-моему, вообще деменция. Сейчас вот мы когда-то смеялись над Леонидом Ильичем. Дорогому Леониду Ильичу, там, пионеры там его, там, это самое, там, целовался он со всеми. Посмотрите, сейчас показывают заседание правительства США, и начинается все, только под руководством великого Трампа мы там... Слушайте, это то же самое, что мы с вами пережили во времена Сталина, во времена Брежнева. Сейчас вот тут же человек впал в маразм уже старческий. И все его хвалят, все его это самое, ему давай премию. Леонид Ильич тоже там любил Ленинскую государственную премию за, помните его воспоминания? «Малая земля, целина возрождения». А этому давай Нобелевскую премию мира. Ну, человек в детство впал в возраст, понимаете, он как-то сказывается, да, на человеке. Поэтому не надо серьезно воспринимать то, что он говорит. Сегодня мы нашептали, а ты представляешь, Зеленский до сих пор твой великий план. И, о, я ним разочарован, это безобразие. Почему? Всем нравится, ему, видишь, ли не нравится. Как в одесском анекдоте. Почему, говорит, вы разводитесь? Почему вы с невестой, вы с вашей женой разводитесь? Говорит, потому что она мне, говорит, не удовлетворяет в сексуальном плане. Она встает и возмущается. Всех удовлетворяю в Одессе, а его нет. Посмотрите на него, выискался какой. Так и здесь. Ну, понимаете, в чем дело? Тут вопрос же тут не в Трампе, вопрос-то в Зеленском. И как закончить войну, понимаете? Вы сейчас вот так вот обставляете, что это должен сделать Зеленский. Мол, он это привел, и он должен с этим и уйти. Да? И дальше уже новая глава. Но он-то никуда не уходит, понимаете? И тут как бы разочарование Трампа, оно... Вот, Трампу тоже много не нужно. Ну, многое не нужно. Ему тоже нужно просто дать политическую оценку, и мы увидим, как еще больше шатнется эта лодка внутри. Но все почему-то берегут Зеленского. Вот все берегут, понимаете? И включая даже этого Трампа, который им разочарован. Я не могу понять, зачем. Вот лично я, Александр, лично я считал бы, что Зеленского, если его нужно отправлять в отставку, то только в одном случае. В одном случае, если мы переформатируем власть и начнем воевать по-настоящему. Вот для этого, да, я считал бы, что нужно менять полностью и президента. Тем более, такие возможности есть. Законные, конституционные. Но если речь идет о капитуляции, к которой он нас склоняет, то это должна быть его личная ответственность. Поэтому в этом отношении я не считаю, что в этом развитии событий его надо каким-то образом отправлять в отставку. Нет, дорогой. А он не хочет подписывать капитуляцию. И я его понимаю. Ну, тогда извини меня, тогда надо что-то менять. Радикально. Ну, вот мы говорим о руководителе офиса президента. Тогда, пожалуйста, тебе Ермак не нужен. Тебе нужен офис для решения двух задач, которые у тебя по Конституции есть. Национальная безопасность, оборона и внешняя политика. Учитывая, что сейчас проблема войны номер один, значит, твой офис должен заниматься военными делами. А значит, руководитель офиса должен быть человеком, который глубоко разбирается в вопросах военного дела. Я вижу только одного человека в Украине, который реально мог бы помочь Зеленскому в этой ипостаси. Это генерал Муженко Виктор Иванович. Во-первых, он уже не будет претендовать на должность президента. Он не политическая фигура. Это военный до мозга костей, который знает армию и военное дело от командира взвода до главнокомандующего вооруженными силами Украины. Это человек, имеющий боевой опыт. Это человек, которого уважают и знают все генералы украинской армии, потому что он их отец.
Это человек, который научит Зеленского азам военного дела, оперативного искусства или стратегии. Кстати, товарищ Сталин так и сделал, когда началась война, когда он понял, что он в этом не разбирается, кого он к себе подтянул? Маршала Шапошникова, бывшего полковника генерального штаба Российской императорской армии. И он учился. Всю войну учился для того, чтобы понимать, о чем говорить с генералами. А Зеленский за 4 года, он по-моему, как был штафиркой, так и остался штафиркой. Так вот, если бы он хотел организовать оборону страны настоящую, чтобы ему не врали военные, потому что ему врут все. Ситуация складная, мы только... А почему? Да потому что ему нельзя плохие новости сообщать. Вот они врут все вместе. Кто-то скажет правду, уберут его, він паникер, там, до свидания, давайте кого-то другого. Вот для чего Муженко нужен. Но это было бы свидетельством того, что Зеленский прозрел и решил заниматься теми вопросами, которые на него ответственность лежит по Конституции. А правительство пускай формирует Верховная Рада, пускай оно занимается своими делами. Но пока это не просматривается, Александр, вот в чем беда. И не просмотрится, судя по всему. Андрей Рева был моим собеседником сегодня. Спасибо за время и мысли. Всего доброго. Друзья, берегите себя, всем добра и света. Увидимся.